Привет. На русском. Ку-ку. Я тебя вижу, мама. Едем сейчас по городу мы. Я и мама моя. Площадку зайдем потом, я знаю, что ты ждешь. Мама, я тебя люблю, как скоро ты придешь. Если голоден, то очень вкусный суп, старалась очень я. Мама, мама, люблю твой суп, добавки для меня. Если вдруг я упаду, мамочка спасет. Поцелуй и если ночью испугал сильный гром меня, мама сразу прибежит, скажу я, не тая. Прогоним страх, ведь я с тобой. И я тебя люблю, малыш. Апчхи! Мама, с тобой все хорошо? Мне кажется, что я заболела. Не волнуйся, милый, все будет хорошо. Надо позвать папу. Нашей маме надо в кровать. Мама устала, пора отдыхать. Мы позаботимся дружно о ней, чтобы поправилась мама скорей. О, спасибо, апчхи. Так, дети, давайте положим маму в постель. Мама болеет, на помощь придем. И позаботимся мы обо всем. Нам ты в беде помогала всегда. Не подведем тебя никогда. Что такое, милый Саша? Ты переживаешь?
О, не волнуйся, малыш. Мама скоро поправится. Померим температуру. Узнаем, есть ли у нее жар. Вместе проверим, ты мне помоги. И на термометр лучше смотри. Температура уже высока, но ей наш доктор поможет пока. Температура высокая, милый Саша. Нам нужно постараться ее сбить. Срочно сбиваем мы жар у нее. Больше холодной воды мы нальем. Мама больна, печален весь дом. Саша, Даша, Миша и все кругом. О, спасибо. Какой же вкусный сок. Давайте приготовим суп, пока она спит. Спасибо, милые. Мы приготовим с любовью ей суп. Сок тоже вкусный, оставим ей тут. Пусть этот супчик поможет тебе. Очень старались, готовили все. Маме уже лучше, дети. Она скоро поправится. Мама поправится скоро должна. Любим ее, привет. И она нам нужна. Лучше лекарства вы мне помогли. Вместе сегодня вы маму спасли. Мама! Мам! Сейчас кое-что попробую. Ух ты! Мы любим тебя, мама! Мама! Давай представим, что ты доктор, Саша, малыш, а я твой помощник. Да! Я помогу тебе. Так, доктор, ты готов? Давай посмотрим, кто твой первый пациент. Начинаем наш осмотр, наш осмотр. Доктор смотрит уши, нос и даже рот. Проверит рост, потом проверит вес. И какой растешь ты, молодец, молодец. О нет, он ранен, милый Саша. О! Отличная работа, доктор. Давай посмотрим, кто твой следующий пациент. Апчхи! Доктор, горло так болит, так болит. Доктор смотрит уши, нос, уши, нос. Проверять вам все совсем не лень. Я чихаю целый день, целый день. Апчхи! Спасибо, доктор. Теперь мне гораздо лучше. Отлично, врач. Мы готовы к следующему пациенту. Доктор, что же голова так болит? И чем мне все это грозит? Мне грозит в жар меня. Моя голова. Что ж, спасибо, мой маленький доктор. Мне интересно, кто твой следующий пациент? Доктор, тут болит нога, да нога. Доктор, грустно мне пока я упал, колено повредил. Доктор, ты мне помоги, помоги. О! Эй, доктор, ты вылечил меня. Спасибо. Давай посмотрим, кто следующий. О, это же Бинго. Доктор, клещ или блоха, посмотри. Что же лапа так болит, так болит? В лапе шип. Браво, доктор! Ух ты! Отличная работа, доктор Саша! Да!
Маша, ты лучший! Ушко, ушко! А, у тебя заболело ушко? Все будет хорошо. Плачет, плачет мой малыш. Вижу я, что ты грустишь. Мама знает, как нам быть, как нам ушко полечить. Все проходит, мой малыш, и ты больше не грустишь. Апчи! Миша? Апчи! О, о, мой хороший, скоро тебе станет лучше. Носик, носик твой сопит, мой малыш сейчас грустит. Мама знает, как нам быть, как простуду полечить. Полежи и отдыхай, все пройдет, ты не скучай. Апчи! О, о, милая, мама тебе поможет. Кашель, кашель у тебя, что нам делать, знаю я. Мама знает, как нам быть, как простуду полечить. Кушай суп и отдыхай, все пройдет, ты не скучай. О! Наш бедный Бинго, мама тебе тоже поможет. Бинго, Бинго, не грусти, я могу тебя спасти. Ты поешь и отдыхай, полежи и не скучай. Знаю я, что надо спать, а потом пойдешь играть. Да. О, о, дорогой, ты заболел. Милый, милый, не грусти. Знаю я, как тебя спасти. Мама знает, как нам быть, как простуду полечить. Полежи и отдыхай, все пройдет, ты не скучай. Очень любим мы тебя, говорю спасибо я. Рядом с нами ты всегда, не страшна семье беда. Но теперь пора поспать, маме надо отдыхать. Ребята, позаботимся о маме? Да! О, да! Слушай, дружно. Что, папа? Полетаем. Да, папа. Вы готовы? Да, папа. Значит, пора. Да, да, точно. Смотри, это пилот самолета, милый Саша. Привет, приятель. Милый, слушай. Что, пилот? Хочешь летать? Да, пилот. Ты пристегнулся? Да, пилот. Это тебе.
Милый, слушай. Что, мой брат? Хочешь прыгать? Нет, мой брат. Ты уверен? Да, сестра. Это тебе. Да, да, да. Что, мама? Ты боишься? Да, мама. Будешь кушать? Да, мама. Это тебе. Ням, ням, ням. Слушай. Что, папа? Тебе скучно? Да, папа. Смотри в окошко. Да, папа. Там облака. Да, да, да. Пассажиры, мы готовимся к посадке. Пристегните ремни безопасности. Спасибо. Милый, слушай. Что, мама? Ты пристегнулся? Да, мама. Ты готов? Да, мама. Только держись. Да, да, да. Да! Мой малыш, посмотри, прекрасный день. Вместе мы с тобой здесь. Пора поесть. Завтракать нужно нам всем, всем, всем. Нет, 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 сейчас печенье съем. Если б делать я мог то, что хотел, то печенье я всегда бы ел. Тот, кто завтрак ест, растет большим всегда. Вкусная, полезная твоя еда. Мой малыш, одеваться нам пора. День прекрасный, смотри, нас ждет игра. Ботинки эти, мой малыш, лишь для больших. Почему хочу надеть я их? Папины ботинки я хочу носить. И большим, и взрослым быть. Чтоб легко тебе ходить без помех. Твои ботиночки красивей всех. Посмотри, полезная и вкусная еда. Для тебя готовлю я ее всегда. Мой малыш, это дело не для тебя. Почему достану все сейчас я? Готовить я хочу, как ты. Я словно большой готовить буду с тобой. Мой малыш, совсем мал ты еще. Вот, поиграй, все будет хорошо. Искупаться, мой малыш, пора сейчас. Будут появляться пузырьки у нас. Милый мой, давай тебе я помогу. Нет, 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 все сделаю.
сделать сам я смогу. Я хочу мыться самым взрослым быть, веселиться и купаться любить. А пока можешь ты поиграть, подержи и не надо скучать. Ух ты! Ух ты! Малыш, поздно так, пора нам спать. Ну а завтра опять сможем мы поиграть. Милый мой, спать пора и сны смотреть. Ну почему хочу я здесь сидеть? Я хочу быть большим и все успеть. И телевизор сейчас смотреть. Мой малыш, я хочу тебе сказать. Книжка у нас есть, чтобы почитать. Жил-был большой динозавр, который хотел поиграть со своими друзьями. У него был длинный хвост и большие глаза. Прекрасен домик кукольный, и все о нем мечтают. Но если братик мой придет, он все сломает. Не печалься, все хорошо. Мы ему поможем. Аккуратней надо быть, да? Саша сможет. Прекрасен домик кукольный, и все о нем мечтают. Но если братик мой придет, он все сломает. Не печалься, все хорошо, поиграем тоже. Нужно малыша искупать, да? Саша сможет. Прекрасен домик кукольный, всю грязь я убираю. Но если братик мой придет, он все сломает. Не печалься, веник ему мы подарим тоже. Он научится подметать, да? Саша сможет. Домик иногда еду я покупаю, но если братик мой придет, все сломает. Не грусти, исправим мы все и в беде поможем. В магазин пусть ходит он, да, Саша сможет. Прекрасен домик кукольный, пусть все о нем мечтают. И если братик мой придет, он поиграет. Ух ты, у тебя получается, малыш Саша? Можно с домиком поиграть, я буду осторожным. А ты возьми мой ксилофон, да, мы все сможем. Да. Твой животик заболел, заболел. Твой животик заболел, заболел. Значит, что? Пора нам в туалет. Вот такой тебе совет, наш совет. Не
волнуйся, милый. Давай пойдем вместе. Корону меряю, подходит мне как раз. Теперь у меня есть магия волшебной палочки. Давайте танцевать! Да! Да! А, ага! А вот и мой прекрасный принц! Я буду сейчас как космонавт, нравится мне мой наряд. Ботинки, шлем надену я, ракеты полетят. Три, два, один, взлетаем! Я открою новые планеты и галактики! Теперь все вместе будем играть, в нашем дворе все будем играть, и в костюмах мы своих будем танцевать. Здесь мы закопаем наш клад, пират-малыш Саша! Смотрите, какая красивая бабочка! Смотрите, вот так я хожу на Луне! Ха-ха! Вместе нам очень радостно, весело нам троим. В костюмах мы и целый день вот так играть хотим. Ха-ха-ха!
нравятся, нравятся. Продлятся игры целый день, не будет им конца. Ага, отличные костюмы. Ага, а? Я пожарный. А я супермама. Да! Так, ребята, бассейн готов. Одну минутку, малыш Саша. Когда идешь купаться, малыш, намажь всю кожу кремом. Быть без него на солнце нельзя. Нет, не хочу я. На себя намажу крем, он кожу защищает. От носа до ног покроет меня. Да, тогда хочу я. Надень скорей ты шляпу, малыш, от солнца защищает. Пусть она спасает тебя. Нет, не хочу я. Нравится нам всем. Она украсит так тебя. Да, тогда хочу я. Эй, команда шляпа! Да! Да! На рукавники я дам тебе, ведь с ними безопасней. Позволишь их надеть тебе? Нет, не хочу я. Хочешь пару для себя? Да, тогда хочу я. Все хотят на матрасе быть, давай садиться рядом. Лимонадом ты поделись. Нет, он для меня. На здоровье. Что же ты один сидишь? Твой матрас большой. Поделись, ведь мы семья. Так будет веселей, потому зовем и тебя. Нет, не хочу я. Яху! Мамы, страхи ни к чему. Знаем, что ты сможешь. В стороне сидеть нельзя. Да, тогда хочу я. Давай, мама, прыгай. Ух ты! Ух ты, мама! Браво! Но солнце скоро снова зайдет. Пора нам выходить. Пойдем скорей, посушим тебя. Нет, не хочу я. Можем мы еще играть, веселиться вместе. Ждать ли нам теперь тебя? Да, уже иду я. Ага. Кто хочет построить замок из песка? Я! Я! Хорошо, ребята, мы уже готовы строить. Мы наденем шляпу эту, нужно крем не забыть. И песок горячий шлёп мы наденем, чтоб уютней нам тут быть. Итак, строители, выбирайте инструменты. Здесь есть ведерки, лопатки и формочки разных цветов и размеров. Фиолетовая рыбка! Оранжевый краб! Малыш Саша, а у тебя зеленый осьминог. И ведерки, и лопатки, все возьмем мы с собой. И построим замок, и да! построим замок. Вот такой он большой. Строители, надо выбрать правильное место для нашего замка. Надо построить его не слишком далеко от воды. Нам нужна вода, но также мы должны быть достаточно далеко от волн, чтобы замок был в безопасности.
Это идеальное место для замка из песка, малыш Саша. Отлично! Да! Ведра наши мы набрали и песка, и воды. Просто постучите и переверните, и башни теперь тверды. Видите? Без использования воды у вас будет всего лишь горка песка. Хотите попробовать снова? Да! Строим замок, строим замок. Вместе мы и большие стены нам нужны Замок выглядит здорово. Теперь мы сделаем еще больше башен и завершим строительство замка. Строим замок, строим замок. Вместе мы и большие стены нам нужны мы на пляже веселись, и на память вместе сделаем мы фото. Улыбнись, улыбнись. Скажите сыр. Сыр! Ты сказала сыр? Я голоден после строительства замка.